Котечка, Матильдочка, Матильдочка. Пищит. Матильда. Ой. Тихон не сможет так выкрутиться. Матильда. Тихон храпит. Я не буду тебе мешать спать, Тишка. Спи, спи. Спи, маленький. Тишка. Ты пока в шкаф не залазишь, с нами решил посидеть. Да, с утра вы тусили, нашипели на тебя, да? Нашипела подружка на тебя. Ты в другой шкаф хочешь? В этот не хочешь? Ну ладно, я тебе сейчас другой шкаф открою. Хорошо. Зизюша? Зизи. Оп. А, зачем ты Жужку обижал? А, пришлось тебя отсаживать. Что это такое? Жили-жили, нате вам. А? Зачем Жужку обижал? Расскажи. Да. Теперь летаете вместе, а вот в клетках сидите в разных, да? Зизюша. Зачем я поклевал? А? Зизи. Птица. Птица. Зизюш. Птица. Ух ты, красивый какой. Птица. Зизи. Зизи. Решил в свои апартаменты вернуться.